Привет, друзья! У меня такая проблема на М52 моторе. При низких оборотах и если на ремень генератора попадает влагу, он начинает проскальзывать и не дает нормальный заряд. Я не мог найти проблему, но сейчас снял вот болт крепления генератора. И если смотреть вот так поближе, здесь есть канавка, видите? Эта канавка предназначена для второго натяжного ролика. Вот, видите? У меня его вообще не было. Чтобы поставить этот ролик, нам уже надо будет заменить вот этот болтик на более длинным и поставить ролик. Вот, я уже поставил ролик. Чтобы поставить ролик, не надо ни муфту снимать, ни ремень, ничего. Просто при помощи вот такой звездочки Т50 размер надо ослабить вот второй натяжной ролик. С одной рукой держать, а с другой уже крутить болтик вот этого ролика. Все, ремень уже затянут, и думаю, уже ничего не будет свистеть, и заряд генератора будет хороший.